Всем привет, с вами как всегда Эфир. Сейчас 5 сик. Давайте мы с вами оденем пижаму. Всем привет. Эфир одевает штаны. Все. Эфир в штанах. Всем привет, с вами как всегда. Да. Тифи Фуд. А где новое? Я хотел с вами новые животные. Если вы смотрели видео, вот наши все животные одеты еще. В одном видео. Там животные. Нет, белый. Так, я не знаю. Я не знаю. О, а я что-то там видел. Где-то. О, лапка какая-то. Ладно, давайте пойдем. О, это животное! Ну, сейчас я отвернусь на 5 секунд. Хожу в туалет. Сейчас я отлучу немного. Я пописать, да? Все. Ой, она пропала, крыса. Привет всем. Куда пропала крышка? О, нет. Я боюсь туда. Давай, возьмем. Вот так вот. Давайте туда рисуем. Кто у нас здесь вылез? Привет, крыска. Мы вчера с тобой купались, по-моему, да? Да, мы с тобой купались. Всем привет, ребята. Я крыска. А я кефир. Мы крыски. Ура, крыски. Ура! Мы победу крысят. Что вы там сказали? Победу медведей. А ты не умничай, медведь. Эй, крыся! Ты совсем? Нет, я не совсем. За медведей! Я за крыс! За медведей! Я за крыс! Я за медведей! Нет! Визитка! Где моя визитка? Деньги! Что ты с руки? О, бабушка! Там бабушка в городе. Как я знаю. Банда миньонов нападает! Кошки! Царапаем! Они... Крысы! Нападаем! Они очень сумасшедшие. Ладно. Мяч. Смотрите, мячик. Все, пока. Разбил мячик. Ладно, давайте еще посмотрим, что они будут делать. Оп. Кто здесь спорит? Мы здесь спорим, а ты не спорь. Я сейчас буду...
жирных бегемоты сражаются у нас на арене. Мы не можем ничего сделать. Если бы мы знали, что это такое, мы бы сделали, что это такое. Я сел. Все, давай мириться. Бись. Миньоны, в атаку! Пим. На шарик! Я залетела в воду! Дизель! Всем бить! Кто здесь спорит? Я скажу! Пойдем. Навыки. Крыска умеет налепляться на стены. Давайте я вам это подниму. Только она не совсем уже работанная. Смотрите, сейчас полетит крыска. Далеко. Полетела крыска, миньоны. Быстро бегай. Навыки кота может наваливаться на врага и задушить его. Как и еще очень низко прыгает. Он целится нам. Медведь очень высоко прыгает и летает. Очень высоко прыгает и летает. Я как это делаю. Все навыки мы показали. Конечно же, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчики. И всем пока. Что такое? Всем пока-пока. С вами был, как всегда, Кефир. И я буду убираться после видео. Ладно, я пошел пить чай с ромовой бабой. Баба. Ладно. Всем пока. С вами был, как всегда, Кефир. И всем пока. Всем пока.